У каждого народа свой хлеб. Кто-то печет его в печи, кто-то жарит на сковороде. Но когда тесто поднимается, воздух один. И тепло от рук одно и то же. Хлеб не спорит, чей он просто объединяет. Мы сегодня будем готовить по-гагузски, это называется гюзлеме. В тесто у нас входит мука, кефир или простоквашу. Вот я уже заранее приготовила. Вот тут пол-литра есть кефира. И в воде можно, на молоке, но на кефире получается пышнее. Пышнее получается. Она дает реакцию и становится пышнее. Сейчас у меня в этой ложечке пищевая сода. Ставлю пищевую соду. Вот столечко. Пищевой соды. Соль у меня, чайная ложка. И чайная ложка у меня сахара. В гагаузском доме хлеб – это не просто еда. Это уважение к гостю, к земле, к труду. В уютном доме из села Бешалма аромат свежего теста смешивается с запахом раскаленного масла. Прасковья Капаклы раскатывает тонкие лепешки и бережно кладет внутрь начинку, так, как делала ее мама и как когда-то учила бабушка. Каждое движение привычное и точное, отточенное годами. Это не просто приготовление еды, это сохранение памяти, семейной традиции, передаваемой из поколения в поколение. У Анастасии и Сергея Раковченных из села Кирсово другой рецепт, их с тех же ингредиентов. Болгарский. Кефир, мука, соль, терпение. Каждый хлеб как маленькое чудо. Мы сегодня будем готовить, банница называется в Болгарии. Мы родом из села Кирсово, и у нас называется это блюдо каверми. В молдавской культуре это плацинта и так далее. Тесто для банницы простое, как сама жизнь. Всего несколько ингредиентов. Вода, соль, мука и, конечно, любовь. У меня мама молдаванка, папа болгарин. Но мы жили на гагаузской стороне, поэтому мы охватили... Такое вот сочетание. То есть сочетание такое. То есть у нас в Кирсово, по большому счету, все намешаны. Из этих простых продуктов рождается чудо. Тонкие, почти прозрачные слои теста, которые соединяют в себе тепло рук и щедрость души. Они разные, говорят на разных языках, но когда делят хлеб, слов не нужно. Это язык, который понимает каждый. В нем мир, труд, согласие. Может быть, Европа начинается именно здесь, с уважения и простого человеческого тепла. Вы знаете, у нас смешались и молдавские, и болгарские корни. И когда мама хотела показать то, как ее предки готовили, она у нас готовила. Когда папа хотел рассказать, то он готовил. У нас все перемешку. Болгарское, молдавское, гагаузское. И это уже настолько стало традиционным, что нет разницы. Мы не выбираем. Все у нас вкусное, все самое лучшее. Когда делишь хлеб, не важно, какой он формы. Важно, что ты делишь. А это уже европейская традиция в самом простом смысле.